Привет всем, меня зовут Катя Храпункова, я художник. Это мои картины для расширения внутреннего космоса и познания себя. Тут нету ни одного острого угла, они очень гармонично воспринимаются сознанием. Сознание может пойти от любого уголка картины, пройти через всю картину и найти разные варианты событий, которые хочет решить. То есть задаете сознанию вопрос и начинаете водить глазами по картине. От этого сознание успокаивается. Из-за того, что у картины нет определенного смысла для мозга, мозг расслабляется